Храп. Как-то в июне 2018 года мне довелось ночевать в одной палатке с нашим общим добрым другом Павлом Абрашовым. За неполные 10 лет знакомства я наслушался от его друзей столько баек, особенно про его знаменитый храп, что в предвкушении очередной окунулся в нее сам. Под предводительством нашего мудрого руководителя Липинского А.Б. мы расположились на границе зоны леса и цирка перевала Артемьевский в районе поселка Аршан. При подходе к стоянке природа встретила нас шквальным ветром и мокрым снегом. Все спешно ставили палатки, переодевались. Паша первым делом развел костер и грел на нем воду. После экстремально мокрого дискомфортного ужина активно покапали за погоду. Ветер стих. На небе появились звезды. Часть публики ударилась ко сну, часть попивала. Я неосторожно засветил перед Павликом бутылку вьетнамского рома, привезенного мне родней. Паша оживился и потребовал всенепременно употребить его. Завел длинный рассказ о производстве и государственном регулировании алкогольной продукции в Социалистической Республике Вьетнам. Его повествование нередко прерывалось историческими справками о самом богатом бизнесмене, который придумал заварную лапшу раньше доширака, истории возникновения алкогольного коктейля Б-52, о том, как в Союз завезли бальзам «Звездочку», конфликте с Китаем за острова Спратли, сдачи в аренду американцам русского военного форта на юге Вьетнама. На рассказе про «Звездочку» от костра удалились последние преданные Павлику ушные раковины Поронова и Друсалевича. Не находя эмоционального отклика, Паша начал громко кричать: «Влад! Влад!», отчего у меня, пытающегося выполнить указания по предварительному засыпанию, ёкало сердце, я нерезво откликался, слыша, что это резвее делает Друсалевич, тоже Влад. Закончив повествование про брошенную русскими военную базу, Павлик, обращаясь к Владу, осталось невыясненным к какому, призывал непременно прийти к костру и засвидетельствовать, что в созвездии Большой Медведицы не хватает одной звезды. По некоторым звукам, звону стекла и жестяных банок было понятно, что Павлик меняет позицию, чтобы рассмотреть ковш с разных ракурсов. Не найдя должного отклика на выдающееся по оценке Паши астрономическое открытие, он подверг критике безразличия и инертность всех существующих на планете Владов. Под монотонное бормотание мне удалось заснуть, как вдруг в палатке раздалось: «Ну что, Влад, ты не спишь?» Я что-то спросонья начал сбивчиво объяснять, мол, уснул, однако ты разбудил. Паша резко отрезал: «Если не спишь, значит нервы у тебя не в порядке, тебе надо лечиться». Я опять начал что-то объяснять, даже пытался сбивчиво пошутить, однако мой спич прервал громкий, безапелляционный, вездесущий, нечеловекоподобный храп. Оставшись один на один с Пашиным храпом, я понял, что нахожусь в историческом моменте, который оговорен, рассказан и пересказан. Находиться в качестве подопытного оказалось более сложным, чем казалось со стороны. Время 2:30. По палатке моросит дождик, вечерний алкоголь выветрился, сердце тревожно забилось от перспективы бессонницы. Обратился к Богородице. В такт Пашиного храпа мысленно шепчу молитвы, начинаю проваливаться в сон. Но в этот момент Паша меняет ритм, как будто астматик на смертном одре, потом начинает пропускать вдохи носом, как мне кажется, из-за заложенности. Храп перемежевывается со вздохом через рот, а выдохом через заложенный нос. Сердце опять забилось. Я вышел из дремоты и с ощущением санитара скорой помощи жду исход. Пашина предсмертная агония подходит к апогею. После затяжного булькающего, храпяще-бурлящего вдоха долго-долго нет выдоха. Или наоборот, это был выдох, а не было вдоха. Нервы сдают. Мужественно отыскивая в куче сырых вещей что-то похожее на туалетную бумагу или газету, бужу Павшу. Он просыпается абсолютно трезвым, осведомляется, что случилось. По-стариковски высмаркивается в поданную мной ветошь и мгновенно засыпает. 5:40 утра. Начало светать. Холст. Масло.